जय। नवाचार्य हरिदास ठाकुर की जय। गंगा जमुना तुलसी भक्ति वृंदा देवी की जय। भक्ति विनाशक देव की जय। भक्तराज प्रहलाद महाराज की जय। सटाष्टपति गिरिराज गोवर्धन की जय। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। समवेत गौर भक्त वृंद की जय। गौर प्रेमानंद। Those who want to hear more, they should come in front of me. There is a lot of Тот, place кто here. желает слушать, они должны сесть впереди. Otherwise, I cannot. Очень много места. In front. А иначе мне очень тяжело поворачиваться постоянно. Сядьте впереди. If I am doing, then what any rogi? अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। वञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावदन्नाय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्यनाम्ने गौरत्से गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायै तदाले कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय। गौर प्रेमानंद। माला का अद्भुत You know this? What is this? This Swamiji's Mahaprasadam. А вы знаете, что это I такое? don't know how he Махапрасад mercifully sent. Свамиджи. He used this, and it came to me anyhow. Я даже не ожидал, New York, what name? каким образом Свамиджи прислал этот чадр. He has collected Он so носил его many, раньше, so а сейчас many. передал мне. He wanted to give me all, but I told that you should keep В it Нью-Йорке later. собрано много You should его take вещей. care. Один But it will be преданный very предложил мне helpful некоторые for you. из них, но я not to collect отказался. only all these outwardly Ты things должен he сохранить has эти used. вещи. Inwardly things he cannot. Я также хотел бы добавить, не собирайте ничего материального. So you should all try to gain inwardly things. Мирские It вещи teaches. не принесут истинного счастья. Not only in black boxes. Не собирайте ничего внешнего. It sometimes cheats. Подобно записывающему It устройству. will cheat you. Try to make here. Эта черная коробка может обмануть And вас. Krishna has given very powerful here. Слушайте Харикатху очень try to внимательно. И то, о чем я говорю, искренне возьмите в свое Srila Bhaktivinoda сердце. Thakur has Кришна told даровал about вам Bhakti очень Tattva. могущественное Vivek. сердце. And Используйте его правильным образом. Шрила Бхактивинода Тхакур Explain написал this. Бхакти Татва Вивеку. Nodi Prabhu has not come. И я хотел бы приступить к объяснению. I'm going to explain this. I know that some of us, though they hear something, Я знаю, что некоторые из вас but they don't try to follow слушают actually. Харикатху, духовные наставления If учителя, or но в acharyas действительности не have told, пытаются следовать. and they have
given Если so much наши stress ачарьи on this. проповедовали, Very strongly they have told. Nam and Nami both are same. уделяя очень большое внимание, So if you want to have the объяснили, mercy что of Нама и Krishna, Намни ничем не отличны друг от you друга. should always chant. Если вы желаете But I know обрести милость Кришны, very well. вы должны всегда воспевать Going- святые имена. Entering in their hearts, Я знаю очень хорошо, then they neglect it. I know. Especially I can take the name of the devotees что некоторые из вас пренебрегают chant. What they say, воспеванием святого имени. chant. No? Я не хочу объявлять имена преданных, So if которые they не are not повторяют following святые имена. Вы должны постоянно all the повторять teachings which Махамантру. has been told. How they condemn? They want to Но если вы develop, серьезно не следуете but not doing наставлениям anything. духовной практики нашей So Гуру this is Парампары, not как же вы сможете process. развить сознание Кришны? This Вы should actually желаете, and но sincerely по-настоящему не следуете. try to follow. If not fully, Вы должны хорошо but изучить something be done. духовный процесс, будьте очень And if you are искренни. Neglecting, Постарайтесь неукоснительно you следовать cannot realize. наставлениям духовного учителя. So Если вы не можете полностью you следовать, should try to follow. следуйте частично, но не пренебрегайте, иначе вы не в состоянии будете Raghunath реализовать Das Goswami духовные has told in знания. Manasiksha, Guru Шри Рагунатха Дас Госвами объясняет Gosthale в Манашикше, Sujane Guru, Gosurgane Гоштхе, Pamantре Гашталаешу, Vrajjuvadanda Sujane, Sarane Sadadambam Hitva Kuru Ratim Apurbam Шрила Гурудев Patitam цитирует Bhratas первую шлоку Шри Манашикше, Шри Рагунатха Дас Госвами. He is telling, he is not telling to others, he is not teaching to others. He is Шри Рагунатха Дас Госвами не teaching to обращается his ко own всем mind. и не учит. And Он telling дарует учение them своему all собственному kinds of уму, false ego. обращаясь. false О, мой ego. дорогой ум, постарайся You should have it отказаться very от всевозможного вида pure, гордыни rati towards и развей ни с чем несравнимую рати, all these things what he is doing. любовь и влечение к лотосным стопам Diksha Guru and Shiksha. всех, кого я перечислил в этом How стихе. We can do it. Always hearing and К Дикша и following Шикшагуру, his instructions. Guru, Goshthe, как вы можете always развить рати, we should try to have very постоянно следуя духовным pure наставлениям rati. Шри Гуру, What is the meaning of rati here? Гоштхе. What is the meaning of rati? Rati means Постарайтесь развить чистое рати. Каково Шрадха. значение рати? Рати означает Sadhu первое – шрадха, After садусанга, that, initiation from Guru, а затем посвящение Hearing у from духовного учителя. serving Guru, then doing bhajan actually of Anna Vilasita Shunyam, Слушая Шри Гуру, служа духовному учителю, совершая and then истинный anartha going баджан gradually, в настроении and Аняабхилашита a Шинья, Sambandhyan will come. Гьяна Кармади Анавритам. И And тогда thus постепенно анархи chanting начнут Nam покидать Mani. сердце, и самбанда Гьяна придет, This is Guru продолжая service. воспевание святых имен. Vishambhena Gurau Seva. Это является What is служением Vishambhena? духовному учителю, следовать его наставлениям. Вишамбена Гуру Сева. Каково значение Вишамбена? Gurau Seva. When this Служение духовному учителю Visham will в come, очень близких when you will realize that взаимоотношениях. I'm Когда so much Вишрамба придет, вы реализуете benefited from my Gurudev. насколько вы Then this обрели Shraddha will come. духовное благо от духовного учителя. And then 10
И тогда and basic Шрадха, principles. трансцендентная вера, придет. Regarding И Guru. следуя 10 принципам And then Gosthalaishu, по отношению grow к духовному учителю. Gosthalaishu. What is the meaning of Gosthalaishu? Затем Vrindavan Гашталаешу. is ghost. Что означает Гашталаешу? Navdeep is also. Вриндаван является Гоштой. Also Навадипа также Puri is Гошта. ghost. But especially it has been told for Vrindavan. Джаганатхапури Those Гошта. who are living there, Но в особенности здесь Yashoda, подчеркивается Nand Baba, Вриндаван. Sridham, Vasudham, Тот, кто Gopi. живет О. во Вриндаване. Кто? Ешода But Майи, it Нанда is not Баба, for Шридам, Судам. They Матху cannot Мангал, see, they Враджа cannot meet Гопи. with them. So Gosthalaishu here, Rup, Но это Sanatana, не для обычных преданных. And Они all не в other состоянии who обрести used to их live there. даршан, встретиться с ними. But we cannot Ширупа, also Шисанатана Госвами see them and meet them. живут во Вриндаване. Then those who are still there Но вы living также не в состоянии увидеть их. and doing bhajan in the line of Rup Sanatan Но Raghunath. те, кто живет во Вриндаване, They are совершая баджан в линии Ширупы, So, Шисанатана especially Ширакунат Rup Кадас Sanatan Госвами, Raghunath and all. они Гашталаешу, And others, а в особенности those who are doing в линии Ширупы Госвами. have so much rati, ruchi, nishtha, И все, кто в ruchi, таком настроении asakti, and then совершают rati баджан, comes обрели with that rati. очень сильной арати, достигнув ништхи, ручи, асакти, а затем рати. Sujane. И с этой ни с чем не сравнимой рати Sujane. What is the meaning of Sujane? совершают чистое Those who are бхакти. not in our Затем сужаные. Sampradaya, Что Gaudiya означает Vaishnava сужаные? Sampradaya. Преданные, But которые не относятся к нашей The Гаудия Вайшнава devotees Сампрадая. in Ramanu Sampradaya, Madhva Sampradaya, Vishnu Sampradaya, Они принадлежат к Vallabhacharya Рамануже Сампрадая, Нибадитья, Вишну and Свами, doing bhajan, Балабхачарья, even Ram Сампрадая. Sampradaya, Совершают those who are баджан. doing bhajan. Actually Ram is Даже himself Krishna. Рама Сампрадая. В When he действительности comes in the line Шри of Marja, это сам to Шри establish Кришна, Marja. который снизошел Then he becomes- в этот мир, So чтобы all установить are принципы in the family Марьяды. of Krishna. We should try to have Все они принадлежат so much к очень большой love and семье affection for Кришны. them. Вы должны развить любовь Bhusuragani. и уважение к Those who этим are Brahman, вайшнавам. not one pointed to Krishna, but even they go to Govinda, Gopinath, Madan, А браманы, Radha, Damodar, and sometimes которые совершают неоднонацеленное служение Кришне. Gopi, Gopishwar, Они Mahadev, посещают and храмы other Гавинда doing Дева, parikrama. Радха Дамадара, Гапишвара So Махадева, don't criticize. совершают парикрамы. Не Also, критикуйте их. especially when in Vrindavan, don't neglect all these things. А в особенности тех, кто If живут во anyone is Вриндаване. criticizing being in Не Vrindavan, not пренебрегайте ими. having so much rati to all this, then Если кто-то критикует, very находясь big, во big Вриндаване, offense. не развив рати, so we should try to avoid and to follow. ко всему, о чем я перечислил Jane прежде, Bhusuragane, является очень большим оскорблением. Brahmins, and after Swan Amni, Строго Swamantri. следуйте наставлениям Swamantri means этого стиха. what Ширагунат Gurudev Хандаста has с given. вами. Далее, and if Сва Gurudev has мантры. not given anything, То, что and we Гурудев have no дарует. certain Gurudev, we have not А been если Гурудев initiated, then ничего не дает, like zero, и вы не выбрали something духовного better that you are учителя, there. But at once не try обрели to have духовную a very инициацию, то, чем вы bona fide. занимаетесь, находясь во Вриндаване, подобно нулю. and then doing all. Поэтому вы должны приблизиться к лотосным стопам духовного учителя. Mantra, what he has given, mantra, Brahma Gayatri, Guru Принять mantra, Guru дикшу Gayatri, инициацию. Gaur mantra, Что Гурудев Gaur дарует? Gayatri, Gopal Мантры, mantra, Гуру мантру, Гайатри, Гуру Гаятри, Панчататтва Гора and мантра, Маха. Гора Гаятри, Гапал мантра, Кама This is Гаятри, very, Панчататва very, и very Маха мантра. patiently.
Not that we are sitting after taking bath and I will have to go here and there. Oh, very soon I will have to do it. Вы должны правильным образом повторять дикша-мантры, которые даровал вам духовный учитель. Do tilak. После омовения Tilak сядьте mantra. спокойно. Achaman. Не думайте о том, чем вы должны заниматься в течение дня. Медитируйте на значение дикша-мантры. Нанесите тело, примите On the ачиман. bank of Yamuna or Radha Kund. И затем в спокойном состоянии ума отправляйтесь на берег Ямуны или же на берег Радакунды. Deities of mantras. Медитируя на поклоняемое божество дикша-мантры, Atmanivedan. в настроении полного предания, What is the шаранагати, relation with mantra? атманиведана, And try it. развивая Very свои good. взаимоотношения с No hurry. божеством, That I will have мантры. to go here, their office. постарайтесь пометовать дикша-мантры очень Потом- терпеливо, не думая о And том, чем вы должны заниматься How в Gurudev течение has дня. told. Я We должен should пойти try на to do работу. these things. And И то, что Гурудев Mahamantra объяснил, Nam, даруя Hare духовные Krishna, Hare наставления, Krishna, Krishna Krishna, постарайтесь Hare строго Hare. следовать. Затем Махамантра, Sometimes we can, Нама, like Sri Krishna Gopala Hare Mukunda Govinda He Nanda Kishore Krishna Hashi Jashoda повторяя Tanaya святые Krishna, имена, Shri вы можете Ballavi пометовать Jeevana о Radha прекрасных Krishna, именах Кришны. Haradikesh, Haradikesh. Like this. A heart is not melted, tears are not coming. In chanting, Но если ваше This сердце name- не тает, и слезы не льются из глаз Then во время воспевания you святого understand. имени, there is some fault. вы должны понять, What that you что should имеется try to определенный недостаток. and try to remove. В чем And он if заключается? You are not Вы должны searching проверить that thing. Then tell to Gurudev, и тотчас же like исправить. Vyas told to Narad, Но если вы не в состоянии обнаружить at once этот недостаток, see your face в чем кроется or причина, examine this обратитесь к духовному only by учителю. Точно так же, как Шивя Садев insight обратился к своему духовному and учителю give Шинарда good Риши, instructions. которому не нужно было проверить пульс своего It's ученика. always chanting, remembering. Лишь только взглянув Adding на some pastimes. Шивя Садева, он Remembering даровал ему with name. духовное наставление. Sometimes you can, at that time, chant some sloka. He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandho Jagat Pate Gopes Когда вы воспеваете Gopika святые имена, Radha Kan вы можете также повторять шлоку, прославляющие сладчайшие лилы Радхи и Кришны. from core of heart. Then Из this глубины slok своего will сердца. bring plenty of waters. Surely. И тогда такое воспевание святого имени принесет вам очень много чистой воды. Sometimes, like Namami Swaram Sachidanandaro Lasat Kundalam Gokulibra А иногда вы можете петь Дамадараштакам и другие баджаны. Namami Swaram like this. Remembering that whole pastime, it will come automatically. Одновременно с этим Even mind пометовать is not controlled. прекрасные игры, At once заключенные take your mind в to этом the баджане, in the places of Krishna. которые автоматически Krishna has придут. done so many beautiful, Но если вы не в marvelous, состоянии powerful, контролировать свой ум, sweet тотчас же отправляйтесь на Гирирадж Гавардхан, совершайте парикраму по святым местам, где So, Кришна совершал Harinam свои chanting. удивительные In the night, лилы. in the daytime.
Воспевайте святые имена днем и ночью. Their father, mother, children, wife, husband. Те, кто оставили свои дома, отца, мать, детей, жену, мужа, And those who are grihast, постоянно this will look after пометуйте, their повторяйте святые имена. activities also and do this. А те, кто живут Their в семейной marriage, жизни, their грехастно sons, преданные, должны they are заботиться о своей keeping, look семье, after their houses, женить and своих everything сыновей, дочерей, is to everything совершать обязанности по for отношению к Krishna. своей семье, работе. Krishna consciousness is not for Но what все all these это они things, должны выполнять that we will как be happy служение in this world Кришне. with them. But to add something, Сознание to- Кришны – это очень легко доступный духовный процесс. to make our life easy to Develop our Krishna. develop our Krishna consciousness. If it is С not помощью done, at которого once вы give up сможете this world. развить Кришна-прему. What is the use? What is the use of all this doing? So if they are helpful in Krishna consciousness, then we should try to do all these things. Otherwise, why not always А если вы не chanting, следуете remembering, духовным наставлениям, hearing, being in the association of то, что помогает вам в развитии Vaishnava. сознания Кришны, вы должны решительно принять, so our воспевая святые имена, husband, wife, пометуя, children, all these things, находясь в очень возвышенном activities at общении. Ваши жены, мужья, add дети, something in our Krishna. домашние If they are not обязанности. helpful, why bogus all these things? So Вы все we должны should try to выполнять do Harinam like this. в сознании Кришны. Если Daily, это вам не помогает, какой In же the смысл evening. того, чем вы занимаетесь? after daytime. Вы должны can воспевать see our святые record. имена Record, you know, ежедневно. accounts, whether we are lost or in gain. Daily Вечером lost, вы daily lost in должны the подсчитать, evening we see. что вы обрели Then или же потеряли в течение дня. why you are doing? If Если вы каждый день lost, что-то lost, lost, теряете, а so we вечером should подводите try to итог, check our balance. почему это Where our происходит? bhakti is reducing or increasing. If reducing, why? Вы And должны if we постоянно are getting подводить more, very баланс. good. Ваша бхакти But увеличивается balance. или же уменьшается. Если уменьшается, по какой причине? А если вы что-то обретаете And в then бхакти, очень хорошо. Love Rati in the lotus feet Продолжайте of следовать в таком же настроении. Вы должны серьезно размышлять над этим. Rajujva Danda Sarane И затем любовь и ни с чем не in the сравнимая lotus feet of Рати, Conjugal, лотосным Radha and стопам Krishna. божественной читы, Mahaprabhu, Nityananda, Радхи и Кришны. Chanting. We should try to do like Шри Читания Махапрабху, Нитянанда Sada Прабху. Dambham Hitva. Always giving up false egos of the light. I'm so beautiful, I'm so rich, I'm so and so. There are so many Вы должны qualities in me. отказаться от гордыни. I'm Я очень So much богат, strong. красив, all these. имею So хорошие try to качества, be like очень сильный, здоровый. If Raghunath Das Goswami is telling lakhs and lakhs time, and Guru Dev Если is also Шри-Рагунатха telling, Дас Госвами always объясняет reminding, but 1000 раз, not one. и также духовный учитель Not with the напоминает, deed. So you should try, но вы не следуете их take наставлениям, it very какой же вы strong обретете and результат? go for God. Поэтому постарайтесь Now строго I'm coming следовать Bhakti Tattva. всем этим наставлениям. А сейчас я хотел бы приступить к объяснению Бхакти Татва Вивеки Шрила Бхактивинода Thakura. Srila Bhaktivinoda Thakur has written. In Шрила Бхактивинод Thakур написал Bhakti Tattva Vivek, Бхакти Татва Вивеку. he is telling
most respectable Vaishnavas. You should read, I will read Hindi and translate. Поясняя, наиболее уважаемые вайшнавы, прочитай, а я одновременно буду читать на хинди. Сочетал. परम आदरणीय वैष्णवजन, शुद्ध हरि भक्ति का आस्वादन करना और प्रचार करना ही हमारा एकमात्र उद्देश्य। भक्ति विनोद ठाकुर टेलिंग, हो रेस्पेक्टेबल Шрила Бхактивинода Такур объясняет, все уважаемые вайшнавы, प्योर भगवत भक्ति, to relish Вишуда Бхакти, pure bhakti чистые and to Бхагават Бхакти, propagate that pure bhakti которые наслаждаются is only our воспеванием святого имени purpose. и проповедуют чистые Бхакти. Bhakti Vinod Thakur, Они associate являются of объектом Chaitanya Mahaprabhu нашего as well поклонения. as Divine couplet. Шрила Бхактивинода Такур, He is вечный called спутник Kamal Manjari Шри in Чайтанья Krishna Махапрабху, Leela and Bhakti Vinod Thakur in и the также pastimes божественной of читы Chaitanya Радхи и Кришны. В Кришна Mahaprabhu. Лиле He has two он sets. Камала Манджари, а в May Гора have left and Лиле left Шрила Бхактивинода Такур. in so many worlds with them Шрила Бхактивинода Такур имеет pastime две in формы. serving his divine grace. So we should know what is that pure bhakti. Вы должны понять, что такое Try to- чистая бхакти. First, try to give all your false egos, Первое, like оставьте свою гордыню, if you have so much anger, гнев. you cannot understand all this. Если вы гневаетесь, Try to be so тогда humble. вы будете не в состоянии реализовать Nadapi sunechena духовные tarodapi знания. sahina. Amanina Будьте manadena очень kirtanya смиренны. sada. It should not Винатапи be only сунчина in тарурапи the Chaitanya сахишана. Charitamrita. It should come to in our heart. And if you are not following all these Этот things, стих Vinadapi, always arrogative mood. должен содержаться не только в читании Чаритамрити. Возьмите его в You свое should obey сердце. me, I will not Но если вы не obey. следуете Тринатапи Суничина, Тарурапи What I am Сахишнана, telling, it is постоянно true to гневаетесь, accept. проявляйте высокомерие. Ты должен подчиниться Not мне. То, что я говорю, является истиной Considering во what всех he is telling, отношениях, what he is good, giving good advice or bad advice. не считаясь с теми, кто дает хороший совет. Try to be like Chaitanya Mahaprabhu, his associate. So much work. Будьте Buddha такими, как Чайтанья Махапрабху и его спутники. Broad-minded. had so that all can Широкомыслящими и свободолюбивыми. always see that what he wants. Вы должны постоянно думать Also о try том, to что желает мой realize Гурудев и their Вайшнавы. difficulties. And then try to Не думайте только о своих собственных желаниях. माने हम दूसरों का दुख सुख समझकर हम अपने भावों को दबा करके भी श्रील उनके भावों गुरुदेव को सुन करके Начинает उनके говорить साथ на मिलजुल хинди. करके विचार करेंगे। ऐसा नहीं जो उनके भावों को सुने ही नहीं और अपने भाव को ही बलवान रखें, तो ये एसोसिएशन नहीं है, ये संग नहीं है। कभी कभी अपने भावों को दबा करके गुरु का आदेश पालन करना होता है, ना? अपने भावों को दबा करके और उनकी इच्छा अनुसार में काम, ये सेवक का प्रधान धर्म है। What I do. The foremost primary duty of Объясни, the что я disciple сказал. of Guru is that while he is dealing with his other God brothers,
Первая Or обязанность Gurudev. ученика And Gurudev по also, отношению к he своим should see духовным the братьям и sentiments, сестрам, emotions and к feelings of духовному others, учителю. and even killing his own sentiments, emotions and feelings. Он должен He понять should чувства, respect and эмоции, fulfill the desires of настроения, his Guru and his не God только brother. собственные, Understand? с уважением и пониманием исполнить желания Шри Гуру हो и सकता है окружающих. कि वो बेचारे गुरु जी जो आदेश दे रहे हैं वो हमारे अनुकूल, हम उसको ठीक नहीं समझ रहे हैं, किंतु अपनी इच्छा को दबाओ और खाली करो अपने हृदय को और उनसे भरो. It may be possible that when Guru is giving some instruction to us, because of our so many own feelings, we may Если not be able to understand духовный his учитель real дарует meaning, what he wants наставление. to say. Maharaj is saying that we should evacuate our heart with our Но own, если our вы own feelings. имеете And собственное then we should try представление, to не обращайте на understand это the real внимания. instruction of Guru Dev and follow. यदि वैष्णव लोग हमसे बहुत उन्नत हैं, Вы должны оставить उनके свои पास जाने собственные पर अपने सारे домыслы भावनाओं को अलग и करो с уважением и शून्य बना почтением दो, слушать बंसी духовного जैसा, учителя. और सुनो और उसमें भरो. अपना भाव वहां पर रखेगा कोई भी तो नहीं सुन सकता, जैसे अर्जुन ने किया है, रूप गोस्वामी ने किया है, जीव गोस्वामी ने किया, रघुनाथ दास गोस्वामी. If you are approaching to a Vaishnava and positively he is a very Если advanced вы devotee, приближаетесь к if, Вайшнаву, when you go to him, make your heart чистому totally преданному, empty. empty and hollow like flute. It should обращайтесь not к нему. contain your own feeling. Don't go to him with your own Сделайте свое сердце thoughts and совершенно own thinking. пустым. Make it totally Подобно empty and флейте. hollow like flute. And then try to Не держите understand никаких чувств as и Arjun мыслей. did when he surrendered to Полностью Krishna. освободите As свое Sanatana сердце. Goswami did. मध्यम Подобно अधिकारी का флейте. चार Как पद Арджуна होते हैं. следовал приказу Шри Кришны, как Шри There are four Санатана duties of Госвами, Madhyama Джива Adhikari. Госвами, Шри Рагунатха Дас प्रेम Госвами. टू कृष्ण और महाप्रभु. Существует 4 обязанности Мадхьями Адхикари Maitrī преданного, to который развил прему Кришне, Vaishnavas. читание Those who are Махапрабху. superiors, Maitri plus И также service to them. Мэйтри, дружеское расположение Those к who are вайшнавам. in equal. Тот, кто Maitri. находится на более So возвышенном much уровне, Maitri means friendship. он испытывает Мэйтри, And those who are some дружеское junior, расположение в настроении служения. Maitri with А те, кто находится some с ним на одном affection, уровне, माने mercy. относятся с большой дружбой и любовью. Compassion. А те, которые более And младшие, those who are он оказывает Каништа им Вайшнава. любовь и not привязанность, so much, сострадание и милость. so much А mercy. Каништа Вайшнавам, Kripa. Always telling them Hari Мадхья Katha. Мадхикари преданные, оказывает They may do something. милость Крипу, постоянно But we рассказывая should tolerate. Харикатху. If doctors are going to operate anyone and he is Если вам abusing что-то or не doing нравится, here вы and должны терпеть. but very patiently Например, Mother если or доктор doctors and совершает father операцию, tolerate and do пациент it. оскорбляет его, не слушает его совета, So we should но он с tolerate, большой любовью и терпением try продолжает to obey all this. помогать пациенту. And those who are Или, как Боему. родители, проявляют очень большое Opposite. терпение к своим детям. doing some aparat, А те, которые являются багермук, not противостоят, quarreling, совершают like оскорбления, Prahlad Maharaj with his аппаратхи. father, like others. Like Yudhishthira Не Maharaj общайтесь с ними и не to спорьте. Duryodhan. Как He Шри never Прохлада told Махарадж Duryodhan. He относился told к своему always отцу. Suryodhan. Юдхиштхир Махарадж в Дуршасан, Дурьодане, not он Дуршасан. никогда не называл его Дурьодана, Дуршасан. всегда Сурьодана. Karna, not like that. Не Душасана, а Like Судашана. So we should try Не to Карана, obey all а these Сукарана. things. These are the ground level. This is the Вы должны platform of подчиниться bhakti. приказу духовного If the учителя. platform is not made, Это является okay, основой, then all these платформой бхакти. А instructions, если платформа непрочная, the shower of instructions will come, but your ego is like mountain, и когда ливень they наставлений will go down. духовного учителя Never придет, they will be there.
and thus а вы those who are являетесь polite, очень высокой those who are вершиной, Srinivasa, не в they will состоянии gain удержать. everything and we will nothing. А если вы So, очень терпеливы и вежливы, соберете чистую here воду we will духовных be 6-7 наставлений, days. In morning, we'll read Bhakti Tattva наш Vinaya. фестиваль будет And продолжаться в knowing течение this, actually we 6-7 will дней. follow what is По утрам я буду pure объяснять Бхакти Татва bhakti. And then we Вивеку, can propagate to others. And also we can. чтобы смогли понять, что является чистым Бхакти. So, И тогда вы, relish проповедуя, можете what is серьезно bhakti практиковать. rasa. And to propagate the pure bhakti is our aim and object. Для того, чтобы осознать, что такое Бхакти расы, и проповедовать чистое Бхакти, которое является That is why целью we are нашей going to духовной жизни. know what is Suddha Bhakti. Поэтому я собираюсь Shuddha Bhakti в का последующие дни स्वरूप क्या है ये объяснить निर्णय вам, करना что है. такое We are Шуда going to- Бхакти. क्या? You can read. Therefore, our foremost duty is to understand the true nature of Shuddha Ты Bhakti. можешь прочитать. Go on. This understanding will benefit us in two Нашей ways. обязанностью является First, knowing the true nature of Shuddha осознать, Bhakti что такое to Шуда dispel our Бхакти, ignorance concerning the topic of заложить bhakti, прочную and основу. thus make our human life successful by allowing us to relish the nectar Второй derived from engaging in результат Shuddha знаний Bhakti in its Бхакти, pure form. Secondly, it will который enable us to защитит нас protect от ourselves from the заблуждений, polluted and которые mixed проповедуются под conceptions именем which чистого currently Бхакти. exist in the name of Shuddha Bhakti. You are hearing? Ты What слушаешь? will be the two effects? Yourself. What is your name, please? В чем заключаются два результата Прабху. знаний, что является чистым Бхакти? What will be the two gains by knowing what is the Что real вы bhakti? обретете? What will be the gain? Huh? Why you are not listening? Why Что you такое came with истинное me Бхакти? here Почему ты не to слушаешь? hear but not hearing? Зачем ты I сюда was saying that пришел you are- слушать, но по-настоящему не слушаешь? Я вижу, Try to be что ты always где-то with me, блуждаешь. with heart, mind, Постарайся eyes, ears, всегда быть everything. со мной, в своем сердце, в своем уме, What is to? глазами, ушами. В чем заключается второй результат знаний More learning. Бхакти? It protects one from the contamination of the material Произнеси existence более and helps one громче. to advance in bhakti. Чтобы защитить себя So от we should try осквернения, to know bhakti. неправильных представлений, что Nowadays, является чистым Бхакти. pure bhakti is very rare. В нынешние And дни the devotees Шуда Бхакти очень who редко. are performing Преданные, this bhakti, adopting bhakti, doing bhakti, they are all karma mishra, jnana mishra, yoga mishra, которые практикуют Бхакти, and all на самом деле contaminated with all совершают these things. Not Карма Мишра Бхакти, pure. Гьяна Мишра Бхакти, And they, Йога think Мишра that- Бхакти, но не чистая Бхакти. oh, we are doing pure. С полностью уверенностью считая, что они So we следуют must know what is чистому pure Бхакти. bhakti. Вначале вы должны понять,